Дорогие друзья, мастерская лепного декора «Дворцовый стиль» приглашает вас в наш магазин, который находится по улице Молокова, 108, в торговом доме «Тумар» в городе Караганде. 32-й бутик. Приходите к нам. У нас много различных видов интересных изделий, которые вы видите на видео. И не только. Работаем по индивидуальным заказам, осуществляем монтаж и декоративную покраску изделий. Ждем вас в нашем магазине.